Дорогие друзья, дорогие средства массовой информации, дорогие коллеги, дорогая общественность, дорогая наша Украина. Сегодня мы наблюдаем то, что на протяжении всего времени, так сказать, демократические наши силы не дают работать территориальной комиссии. Поэтому сегодня потом покричи. Мы вас слушали уже, поэтому мы молчали все это время. Но на сегодняшний момент мы видим, не что не дают работать регионов, и не дают провести нормальные честные выборы. Поэтому мы сегодня... Принимаем обращение, и хотим зачитать обращение по всей Украине, президенту и ко всем остальным. Степа, я же ваньба, я Скажи, ваньба. пожалуйста, ваньба. что ваньба. ты не знаешь. да, право, ты сепаратист, морального права не имеешь права идти. ЦВК не дает Перед вами сегодня, сегодня, в регионалы явный заводят метод в городе Мариуполь? Заменитесь. Поэтому я хочу зачитать данное обращение к президенту Украины Петру Алексеевичу Порошенко. главам стран, членов Европейского Союза, главам стран участник Минского процесса. Открытое обращение обращается к вам в связи с неприкрытыми попытками провластных политических сил. Дестабилизировать. Тут є підписанти меморандуму з ДНР, которые за столом сиділи, похоплюють маріум. Ты в тюрмі должен сидіти Квашура, ти здесь стоїть Ты я не хочу да, в виду, в в Я не хочу ты в СБУ тебя ты нормально жил. Каждому существу. Зачем да болтать? Да ты сепаратист, что с тобой болтать? Приветствую, Денис! Отлично, все хорошо. Все, будь нормальным человеком. Не забывайте, что завтра выборы Я всегда был нормальным Нормально. Я уже не продал. Я продал. Я Я уже поработал! уже

Беган. За... Ряду, ряду. Ряду. Сесть и выйти из тупута, которые мы будем. Давайте различные. Фальсифікації не будет. Не будем фальшивое, фальшивое передрукование в трьохкратном знаєте. Всі комісії сформовані поза законом, не жеребкування. Всі комісії знаходяться в приміщеннях, які належать медінвесту. Яке дозволяє контролювати охорона медінвеста не пускає патріотів, членів комісії до роботи. Сказала... Ви все Я... фальсифікуєте, Я і ваш Циковський, той Махундовський теж фальсифікатор. І ми колись його ще засудимо. За дівочку, Розумієте. Ви зрадники, ви підписували меморандум з ДНР, ви зрадники України. Ви ще дякуйте Богу, що ви не за гратами, і що ми живемо в законодавчій державі, інакше би ми вас порвали, якби не було бажання довести вас а до суду. Хто, Зазумі... А ви хто? Я, ви с... Там... стрілець мій, які... Захищав це місто, який захищав Говеде 9 травня минулого року. Мене вигнали, я скажу за що? За те, що голими руками на Майдані я забрав у ваших бандитів зброю. Голими руками! з цієї зброї я приїхав сюди. Я захищав Говеде 9 травня і ходив розвідку разом з нею, з цією зброєю. І по результатам нашої розвідки звільняли Маріуполь 13 червня. Від таких, як ви, за то і вигнали, що я вас бомблю. Я лапыл коррупцион... коррупционеров. Нет, они выгнать, вы. Но не выгнали. І Я думаю, що народ України скаже своє слово. І обязательно вкажите своєї автобіографії і своєму прошлому. Обіцяйте. Моя совість, сестра. а ви ти зрадник, ти зрадник, ти зрадник всіх греків. Це грека народ. Скажуть греки, які достойні. Всі греки руки піднімають. Я приведу на конференцію цих греків, які скажуть, а ви передають. Вы срываете выборы. Вы, вы предали вы, закон. Вы, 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 вы срываете срываете предали вы закон. Выборы! Сепаратисты вы не имеют выборы! права. Сепаратисты не имеют, права, права, принимать. Сепаратисты не имеют права, сепаратисты. права принимать Сепаратисты не имеют права принимать участие в выборах. Вы Держ�장. подписывали ДНР меморандум. Что? Вон из города. Сепаратисты в этом городе. А Вон из города. А, а вы сепаратист. А, а вы кто? Вы из ДНР. Где ваш Маргун? Где ваш Маргун? Где ваш Маргун? Это ваш Ваш Маргун которые с вами мы сегодня... Вы нарушаете закон. Мы сегодня... Вы украли, вы загнали комиссию Ярослав, помещение вы сегодня нам украли принять обращение от президента. Обращение от Вы не имеете не права не Это не независимое помещение. Здесь нельзя проводить выборы. Вы украли вы... право у народа проводить вы... честные выборы. Вы его украли. Ярослав. Как вы... вам не стыдно? Вы, вы, вы на же на церковь вы... в церковь вы... ходите. Вы находите. Вы, вы, на вы ходите Вот этот молодой человек, Выходите, вы ходите в церковь. Конечно. Вы да, вожу чистая соль. И вы не предали да, Родину. Не предавал и никогда Под, не предам Поддерживая, Поддерживая регионы. А как что для вас, а что для вас а Родина? Выходит? Украина? Правда? Ярославль. Закон? Мы Или Россия? Сейчас, для вас сейчас, Родина? Выходит. Украина? Последний вопрос. Хорошо. Последний вопрос. Позвольте а нам родина, работать. Россия и Украина? Моя Нет. Родина, так Украина. Не предавайте. И Мариуполь, и Сартана. Ганьба! Не врите, спасибо. Неба в України ні слава, ніля, ще браття українці усміхнеться доля, жив наші вороженьки, як роса на сонці. За

мы это уже слышали. Спасибо. Спасибо. У вас был прекрасное актерское мастерство. Послушайте, перед тем, как сядете в тюрьму, послушайте это бесплатно. Надал, надал, Уважаемый а президент Украины, Петр Алексеевич Порошенко, а вы Россия. видите, что надал, сегодня происходит Россия. в России, в городе Мариуполь. Какие надал, лозунги на сегодняшний день используются демократическими силами. Поэтому команда оппозиционного блока, которая сегодня имеет большинство десяти областях. Не дают сегодня работать. И сколько обращений было принято со стороны провластных сил, никто им не мешал работать. Пойдите спросить. Пойдите Пойдите

я не спрашиваю, зачем ты это все делаешь? Дело, я делаю? Коль дошли мы до этого уровня, давай уже разговаривать по-честному. По кто кому не дает проводить выборы? Вы не даете выборы. Вы Ваш не даете проводить выборы. Поэтому мы молчали до последнего. последнего. И сегодня мы принимаем обращение. И, и ты по себе по себе видишь сегодня, кто стоит, кого е ты называешь сепартистами, которые были с вами в одной команде. Когда, вы... Вы... Когда со мной команде я, я не говорю, что вы, вы, вы гвалтуете Конституцию. Покажи и мы все станем у нас Конституции. Покажи, кто, вы... Покажи, кто вы... в команде. Я покажу тебе, Сансан. Покажи сейчас. Я никогда Покажи. не опускаюсь до личности. Конечно. Нет. Я... До личности я никогда Покажи. опускаться не буду. Покажи. Покажи, Покажи. Покажи. Узнали, Покажи. Да, за да, тобой да, стоит да, вся команда. Кто со мной в одной команде был, я потом вам покажу. Пожалуйста. Сансаны на Однорог с нами в одной покатим команде, покатим, с А ли, ли, с кем ли, была? Ли, Она была, ли, была? Ли, Она была такой же членом партии Регионов. Да, я до по сих по пор не написала Галина Однорог! Я а, не Я не Я тебе еще раз говорю! Меня ввели в партию Регионов в августе месяце 2014 года. Я в ноябре месяце отвезла, написала заявление и оставила. Я не была в одном совещании когда будешь ну, собирать, на одном заседании, не ваше, ваше Нигде я не была, ваше я ни разу не была, нигде в партии. Пролина Кроме удостоверения. Все, которое удостоверение я получила. это многое значит. Нет, это многое ничего значит. не значит. Я нигде ни разу Мы с вами не была. Галина, я вы еще вы получали раз... торжественно, я не получали И все, на этом все. закончилась вся моя партия, партия региона. написала. Осенью партия. написала, и не партии региона. Давайте а я вставила у секретаря. А заявление у заявление у я написала и оставила. А из Вы написали десятки обращений. Вам что-то мешало? Я написала не еще раз. в демократическом государстве. Мы строим новую страну. Вы вы, вы, даете, вы, вы, которые 20 я лет при власти строите новую я, страну, я 20 а 20 а а а вы 20 лет да. я, а при власти. Вы, вы, где я, при власти? Где я при власти? Да при чем Вот это вы вспомнили. Вот это вы вспомнили. Вот это вы вспомнили. Нет. Ну, Сура, как вас СБУ отпустило вообще? Я не понимаю. <связать> а Расскажите. А я там не был. Да, будете мы, мы вас помним в Водасах, возле вода. я по жизни сделал столько, вы еще только умеете кричать и срывать выборы. А я а делаю. А а за, за меня весь город скажет. За меня 90% людей голосует. Рисую 90%. Вы не рассказываете! Я голосую, У меня есть конкретные дела по жизни.

это, это ваша собственность. Здесь, здесь, находится городская избирательная комиссия. Здесь Прай, никакой агитации. Здесь никакой агитации. Вы? Здесь, здесь вы? никаких заяв. Ну реально. А, ну, давайте успокаиваем. Нет, ну, все равно это решение. И мы, а не вопрос. Не а не вопрос. Ось и ось и решение я уважаю ваши ваше решение. Давайте. Ну только у тебя на офисе. Степан Григорьевич. Ну вы На Мы с вами запрещаем здесь ходить. С оружием. А. Мы не запрещаем Ярославу заходить нет. сюда с оружием. Так он офицер нацгвардии. Бывший. Ну, может, может быть. Он сейчас заезжает. Я, я, я не знаю. Я не знаю. Степа. Я не знаю. Ой, так давайте честные друг к другу. Будет. Будет. Я, да, я не знаю. ДНР, ДНР, надо Нам надо работать. Против которого возбуждены уголовные дела, которые встречал ДНР. Как он может идти во власть сейчас? Почему он нас в свободе назначает? Почему он Обилийся, до Поделитесь, пожалуйста, в Мариуполе, кто хочет прийти добраться. Поджигал исполком, я точно это знаю. Его команда вместе с Видаем. Именно Поджигали, я исполком, вот они, злочинцы. А, а вы там чеченцам лично. Господа, вы высказались? Да, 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 Вы можете высказаться это на средства массовой информации и рассказать свою позицию, что вы хотите сорвать выборы в городе Мариуполь. Ни в коем, Мариуполе. в коем случае. Ни в коем Возьмите на себя ответственность и скажите уже. Это. В городе Мариуполе. В конце концов, будьте честны перед собой. Более того, я предлагаю выход из ситуации, которую вы не слышите. Будьте честны перед собой. И более, скажите на всю Украину, что вы срываете выборы. Я говорю, что Я не срываю. Я не срываю вы выборы. Я не, вы выборы. Выборы. Вы я не вы выборы. выборы. Вы срываете выборы. Каким образом. Вот таким Каким вот образом? образом?